Доброе утро! Вдоль дороги и по скатам бегают до темноты, словно желтые цыплята, мать и мачехи цветы. Мать и мачеха обладает мощным противовоспалительным, антисептическим и отхаркивающими свойствами, благодаря чему является лекарственным растением номер 1 при лечении бронхолегочных заболеваний. Целители использовали мать и мачеху для лечения кашля в виде курительной смеси еще во времена Древнего Рима и Греции. В средние века ее называли «сын прежде отца», потому что цветы этого растения появлялись